В одной космической галактике находилась планета Земля. Давным-давно на этой планете жили удивительные морские создания – ламантины, очень добрые и беззащитные. Но люди, населявшие Землю, слишком много брали у природы и не задумывались о последствиях. Поэтому океан загрязнялся, морских обитателей становилось все меньше и меньше, они постепенно исчезали. И вот в океане осталась последняя на Земле ламантина, которая очень страдала от одиночества. Ее звали Сирена. По ночам она поднималась с морского дна на поверхность, любовалась плывущей по небу луной и представляла, что где-то там, далеко в космосе, на другой планете, живут похожие на нее ламантины. Однажды, исследуя дно океана, Сирена обнаружила космический корабль. «Ура!» – воскликнула ламантина. «Я так давно мечтала очистить океан от мусора. Теперь я смогу найти тех, кто поможет мне осуществить заветное желание». Не теряя времени, Сирена забралась в кабину космического корабля и отправилась навстречу своей мечте. Земля постепенно отдалялась, пока не превратилась в точку. На короткий миг мимо Сирены пронесся поток ослепляющих звезд. Эта сияющая красота вселяла в нее надежду на светлое будущее. Ее путь был долгим и трудным. И вот отважная путешественница увидела планету, растительный и животный мир которой напомнил ей ее родной океан, но в то же время он был ярче, красочнее, добрее и чище. Приветливо встретили гостью жители далекой галактики. Сирена покорила сердце смелого рыжего ламантина. Это была любовь с первого взгляда. «Я не оставлю твою планету в беде», — сказал ламантин, услышав ее рассказ о доме. «Полетим к тебе домой, заселим твою планету нашими особыми водорослями, которые помогут очистить его, твой океан». «Я самая счастливая ламантина во Вселенной», — ответила Сирена. «Летим, любовь моя». И они отправились в путь, нести в этот мир добро, жизнь и любовь.